Yeah.
дорогі і любі, пожелання, щоб вони крепше любили друг друга, і щоб в їхній сім'ї тільки була радість. Коли я прийду к ним домой, вони найдуть для мене місечко, і ми вместе радуватися. Когда будут маленькие девочки и мальчики, что всегда встречали бабушку хорошо. А я знаю, что это будет их. Они были красивые. Будет на Юрочку похожей, на Лидочку. Чтобы они любили. И чтобы никогда не забывали наш адрес. А если надо будет, то я приеду к ним поближе жить. Ну, самое главное, чтобы они никогда не забывали меня. Вот. И чтобы не забывали и маму Юрию, потому что у Юрии есть мама, которая очень ее любит. Вот. Я, конечно, хотела бы и познакомиться ближе к ней, вот. Познакомиться, поговорить. И желаю, чтобы всегда у вас было в семье взаимопонимание, чтобы любили. И Лидочка, слушайся из твоего Юрочку. Он очень умный, Бог тебе даровал хорошего, прекрасного мужа. Я знаю, что молитвы матери, они дошли до неба. Потому что я молилась, что Господь благослови Лидочку. И я знаю, что Бог услышал. Аминь. Добре, я буду вас поздравлять. Я трошки хвилююсь, я буду ходити по хаті, добре? Хай Бог благословить вас, щоб в любові і радості, мирі і дружбі, і в єдності з Господом щасливо прожили все своє життя. А діти ваші хай будуть вам на радість і для слави Господа. З великою любов'ю до вас, ваша сестра Наталя, чоловік і мій син Давид. Дякуємо. Дякуємо. Я хочу вам пожелать много счастья, здоровья, Божьих благословений, любви, чтобы вы помнили своих старых друзей, самое главное. Лида, listen. Короче, congratulations, you look good today. But always remember this day, okay? I told you it's gonna come this year, remember? Yeah, and that you have it, so God bless and you too. Okay, so happy birthday to you. Okay, God bless. Хай Бог вам пошле мир, злагоду, любов, дітей, щоб ви і ваші діти були Господу на славу, а нам, рідним батькам, на радість. Хай Бог благословить вас і хай буде кожну минуту. Кожен день, кожен рік, до кінця наших днів, щоб ваше серце належало Господу. Юра і Ліда, я сьогодні бажаю вам обильних Божих благословень, ваш день. Хай він вам запам'ятається назавжди. Це майже найпрекрасніший день в вашому житті. Хай Бог направить вашу ладью в правильному напрямку. І, звісно, бажаю дожити до самої старості разом, народити багато дітей, бачити навіть майже внуків. Це моє таке побажання для вас. Всем пожеланиям брата Пети и желаю вам всего самого лучшего, чтобы сбылись все ваши мечты и ваши чаяния и надежды. Особенно твои, Юра, у тебя есть еще больше мечты, чем у Лиды, я думаю. Так что, God bless you. Желаю вам счастья с Лидой. Самого лучшего в жизни вашей, самого, то, что вы желаете. От Бога благословения всех. Дорогий мій синуля, вітаю тебе не тільки з днем народження, але й з днем твого сьогоднішнього свята. Бажаю тобі того, що ти хотів. Ти прагнув любові. Дай Бог, аби він тобі, аби ти мав.
мав цю любов, щоб ти мав помічницю, жінку, яка би тебе любила, берегла, шанувала, допомагала тобі. Дай Бог тобі діточок, щоб тобі подарували, щоб ти разом ішов світу зла, вивели їх на дорогу Господню, і щоб вони трималися Господа. Дай Бог, щоб Господь тебе благословив усьому, бо ти достойний цього. Ти подбав за свою сім'ю, ще будучи юнком. Хай тебе Бог береже і благословить. Тримайся Господа. І чини заповіді, виконуй заповіді Його. З любов'ю до тебе твоя мама і вся наша родина. Юра, сестра Ліда, вас вітаю з одруженням, бажаю благословінь від Господа. Життя – це така річ, як рози, завжди повинно цвісти, але рози голими руками ніколи не можна тримати, бо мають стебельці, мають колючки, так що тримайте завжди разом в обвертці. Дякую, Божих благословінь. Юра и Лида, я поздравляю вас, поздравляю с этим праздником вашего бракосочетания. Желаю, чтобы присутствие Бога в вашей судьбе всегда было благословенным, очевидным и реальным. Живите, любя Господа и друг друга, и все у вас будет хорошо. Будьте благословенны. И от имени Церкви «Новая жизнь» я как пастырь поздравляю вас. Будьте благословенны, счастливы, радостны. Да благословит вас Господь. Вас с вашим днем свадьбы. Желаю Божьих вам благословений. Нас не забывайте, в гости приезжайте. Лидочка и Юра, я очень рада, что Господь устроил вашу судьбу. Пусть Господь вас благословит во всей вашей жизни. И та любовь, что вы имеете сегодня, сохраните до конца ваших дней жизни, сколько вы будете жить вместе. Дорогие наши любимые дети, вы для нас дети. Я очень благодарна, что судьба вас свела обоих. Я довольна за Юру, за Лидочку. Я с ней работала. Приятно, хорошая. Также Юру. А Юру, я всех Юрию люблю, потому что у меня сын Юра. И сегодня я Юрика поздравляю с днем рождения. Желаю Божьих благословений, чтобы Бог пошел впереди, а вы за ним. Чтобы крепкой рукой вы держались и до конца своей жизни были с Богом и в любви до конца жизни. Пусть вас благословит. Даст вам обильных обильную семью, даст вам дочек, сыновей, и чтобы вы были счастливы в жизни с Богом, будьте счастливы. Дорогие Лидочка и Юра, я тоже присоединяюсь к сестрам и желаю вам большого благословения от Господа в вашей семейной жизни. Будьте счастливы. Вот. Пусть эта любовь, которая сейчас у вас, она возрастает больше и больше в вашей жизни. И любите Господа, служите Ему. И вы будете благословенны всю вашу жизнь. Спасибо. Юра и Лидочка, поздравляю вас с законным браком. Пусть Христова любовь у вас горит, как на море горит огонь маяка, чтобы друг и не друг мог всегда говорить, как Христова любовь велика. Желаю вам обильных Божьих благословений. Пусть ваши желания исполнятся, что вы хотите, чтобы Господь вам послал. God bless you so much. Ми як от душі старались, допомогли вам. Будьте благословені, любіть друг друга, будьте щасливі. То, що є у Господа, то, що Господь дає, самое больше, это любов, которая исходит от Него, и благословение, которое от Него приходит. В жизни бывают всякие моменты, бывают и трудности, и легко, но не всегда, как сегодня, все улыбаются, все хорошо, бывают и трудности. В этих трудностях я пожелал бы вам, чтобы вы, когда будет трудно, склонили колени свои и обращались к тому, который дает облегчение, милости. У него есть все, и от него исходит все. И хочу пожелать вам много-много счастья, любви, Божьего благословения. И так же, как говорили, по двое. Хотим поздравить вас, пожелать вам всего самого наилучшего и пожелать, чтобы вы те обещания, которые пообещали сегодня, чтобы вы исполнили в вашей жизни. Пусть Бог благословит вас. Жили дружно, счастливо и были близки к Богу. Пусть Бог благословит. Лидочка и Юра,
Очень приятно. Я очень рада за Лиду, что она такая сегодня нарядная и красивая, чтобы ты была всю жизнь такая. Благословена Богом, Юра. Благослови вас Господь, чтобы Бог вам дал всего самого-самого хорошего в вашей жизни. Любили Бога и друг друга. И все остальное будет вам. Да благословит вас Господь. Наши прекрасные молодые друзья, ну, вы когда-то плыли, знаете, есть такой общий корабль, на котором плывут все, ну, отдыхают, вакейшн. А вот когда вы сошли, а потом вам пришлось уже сесть в одну ладью и отправиться в далекий океан. И поэтому, конечно, я бы вам желал счастливого семейного плавания. Да благословит вас Господь и да сохранит, даст вам здоровье, силы, крепкие, ну и да призовет Господь светлым лицом и даст вам богатство, потому что без него трудно плыть, везде нужно подкрепление. Всего хорошего вам, счастливого пути. My Christian brother, my friend, my brother, my Christian sister. How you guys doing? Congratulations. I'd like to congratulate Lydia, Yuri. Give them my best wishes, my love. I wish them prosperity, peace, and thank you for inviting me. Для вас від Господа. Дякую. Ще раз від імені церкви щиро дякую, Юра. Скільки ти потрудився в церкві. Нехай Бог дасть тобі таке бажання разом з жінкою теж трудитися на небі Божій. Продовжить вашій сім'ї таке добре бажання. Від нашої сім'ї вам щире поздоровлення, всіх благословінь. Нехай Бог благословить вас. Будьте щасливі, будьте щасливі. Ми вам бажаємо всього самого найкращого в житті, благословінь неба, радості, любві. І цініть друг друга, любіть друг друга. Найдете в друг друга не тільки супругов, но самого лучшого, вірного друга. Амінь. Хай Бог благословить усьому вам на все ваше життя. Перший день свадьби, а в нас скоро буде 25 років свадьби. Желаємо, щоб ви дожили до цього. І ще й більше. Дякую. Значить, дорогі наші друзі, Юра і Ліда, ми вам бажаємо, щоб у вас було краще всіх. І для того, щоб у вас було краще всіх, з вами должен іти Ісус. От, і для того, щоб Ісус був з вами, ви повинні хотіти цього. От, і тоді буде благословіння. І я ще раз кажу, що ми бажаємо вас, щоб у вас було краще всіх. От, хай Бог благословить. Самого лучшого желаємо. Щастя, міра, любві, уваження, понімання друг другу. Во всякое время понімання. Вы будете находить правильные пути. И один стих. Цель же увещания есть любовь чистого сердца. Непритворная любовь. И что там еще гласит? Чистой совести. Любовь должна увеличиваться с каждым днем, с каждым годом все больше и больше. У нас экспириенс уже 30 лет совместной жизни. Мы на... Доверяй ему, а он будет доверять и проверять, ему дано больше. Да, это очень важно, когда есть чинопочитание, уважение. Все, что не так, сложите прямо тут же, на месте, и тогда будете иметь успех. Спасибо. Держи ее нежно, как один брат говорил, это нежная ваза, но ты ее не держи за горлышко. Ваза, говорит, когда я переставляю, говорит, беру за горлышко так. Она... Спасибо. Держи аккуратно, так, чтобы не повредит вазе. Ну все, да благословит вас Господь. Спасибо большое. Вітаємо вас сьогоднішнім радісним, чудовим днем. Бажаємо вам всього найкращого, обильних Божих благословінь. А саме головне, щоб на першому місці був Ісус у вас. І любов ніколи не переставала. Бажаємо щастя, радості, мира і любві, і всього найкращого в вашому житті. Нехай Бог вас рясно благословить. Надежда, большая вера.
в руки Бога на всех родах. Всю надежду, большую веру и в руки Бога на всех родах. Пусть сеет доме христианина, уходят дочери сыновья. Желает мама им жить счастливо и просит помнить ее всегда. Желает мама им жить счастливо и просит помнить ее всегда. И будет тихо и непривычно, когда так шумно большой семье, и только мама молиться будет со своих дочерей, сыновей. И только мама молиться будет со своих дочерей. Yeah.
the dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. You know how. Sway me smooth, sway me now.